Ці вийшли з одного союзу, правда, латиші зайшли до нього трошки пізніше і не зайшли їх, затягнули, правильніше буде сказати. І нам дуже важливий досвід, як вони вийшли, як вони інтегрувалися в європейське суспільство, як в них розвивалася економіка, тому що ті проблеми, які ми зараз відчуваємо і відчували тоді. Нам дуже важливо етапи ставлення їхнього до проблем екологічних. І в цих напрямках ми якраз працюємо сільське господарство, ліси і екологія. Тому я сподіваюся, що досвід латишів нам допоможе вийти з тих ситуацій, в яких ми зараз знаходимося. Я первый раз тут, в, Добрович, в вашем городе, и, конечно, я очень доволен тем, что мы можем чисто в практическом плане сотрудничать. Сегодня у нас есть представители компании «Экобалти» которые, в общем-то, делятся своим опытом и делают совместный проект здесь. И мы очень этим довольны, потому что это одна такая практическая вещь, и где мы видим результат практически такой воплощенный в жизни, мы, конечно, готовы поделиться своим опытом в том плане, который мы прошли предыдущие 30 лет после возобновления независимости. И мы, конечно, та сфера, где мы очень ну, чувствительные, это окружающая среда, экология и, в общем-то, среда обитания людей, чтобы она была чистая, качественная. В том плане тот проект, который Экобалти реализует здесь, то он, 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 по, этой, по этому профилю. Наша компания занимается в Латвии собиранием, сортованием и переработкой смети. То, что мы делаем тут, мы создаем инфраструктуру и по сортировке смети. То есть сейчас во всей Украине все говорят, что надо завод по сжиганию мусора, но это неправильный путь перешагнуть какой-то этап сортирования то, что мы сейчас э, хотим э, консультировать, э, научить жителей Украины, э, это э, сперва сортировать, сперва сортировать пять бутылку. Следующий шаг сортировать э, бумагу и всю упаковку. Следующий будет э, или параллельно будет стекло, да. Это вся упаковка, которая э, перерабатывается и с нее можно создавать уже новые э, вещи. Разных, разных видов. И только тогда, когда мы э, научим жителей этому всему, можно думать о том, что сжигать мусор, который там уже останется. И там уже можно думать о зеленой энергии, о, о разных видах отепления города и, и э, детских садиков или уже куда. Но сперва, первый шаг – это сортировать и научиться правильно сортировать, чтобы не бросать все вместе. Конечно, это не один день, это пройдет какое-то время, но мы готовы шаг за шагом очень тщательно и терпеливо научить жителей к этому процессу, который мы уже прошли, который вся Европа это знает.